Представляю вашему вниманию практику с солнечным ветром. Она нужна всем, кто работает над собой. С помощью этой практики можно очиститься от всех деструктивных энергий, повысить вибрации. Она может даже помочь тем, кто тяжеловато переносит магнитные бури, если работает регулярно. Солнце посылает на Землю все планеты Солнечной системы такие мощнейшие потоки, которые мы называем магнитной бурей. Этот прекрасный поток солнечного ветра чистит все на своем пути, и в пространствах Земли, и в наших материальных телах. Вы должны знать, что истинный смысл этих солнечных выбросов – это очищение, обновление, омоложение, избавление от всего старого и отслужившего, переход на более высокий уровень жизни. Тяжело тем, кто не видит в солнечном ветре ветер перемен, кто надеется прожить в этом теле по-старому, ничего не меняя ни в себе, ни в окружающем мире. Но это уже невозможно. И я очень рада, что многие это уже понимают. Теперь только от вас самих зависит, что вы будете чувствовать: подъем своей энергетики, омоложение, осознанный рост, радость или упадок сил, болезненные процессы в теле, негативные эмоции. Решающими будут ваши истинные намерения. Солнечный ветер несет энергию самого Солнца Ра. Это энергия жизни, энергия радости, энергия творчества. Он вдохновляет тех, кто ищет. Он несет свет озарения. Откройте свои сердца и примите дар, энергию Ра. Светите счастьем от того, что вы сотворяете на Земле. И тогда ваше творение принесет энергию счастья для всех. Помните, что вы вкладываете в свое творение, то вы распространяете вокруг себя. Любовь любовью отзовется. Повышайте свои вибрации. Только так можно выйти из всей этой ситуации. Поднимая уровень своей энергетики, усилится ваш иммунитет, и вы станете недоступны для разрушающих трехмерных энергий. Когда я готовилась записывать ролик, я призвала солнечный ветер. Он откликнулся мгновенно, и я хочу вам зачитать несколько его слов. «Я, солнечный ветер, приветствую тебя, дитя Земли. Я очень рад, что ты хочешь общения со мной. В вашем мире все стало возможным. Закрой глаза, погрузи себя в свое сердце. И давайте мы с вами закроем глаза и настроимся на свое сакральное сердце, центр груди. И сделаем вдох и выдох. Вдыхаем спокойствие, выдыхаем все, что нас тревожит. Сделаем несколько таких дыхательных упражнений. Можно обратиться к самому солнечному ветру, настроиться на него, призвать его. Давайте мы сейчас вместе призовем его. Если вы ничего не почувствуете, не расстраивайтесь. Со временем, регулярно занимаясь, ваши способности активируются. Итак, призыв. Я призываю солнечный ветер. Прислушайтесь к своим ощущениям. Растворите малейшую энергию, похожую на страх, недоверие или любую другую деструктивную энергию.
можно попросить о помощи своих ангелов-хранителей, чтобы они помогли вам растворить эти энергии. Настройтесь на позитив, радость. Только в этих энергиях вам будет очень комфортно, и вы получите энергию и поддержку Солнца. Давайте сейчас синхронизируем свою энергию с энергиями солнечного ветра. Намерение озвучиваем вслух. Я синхронизирую свои энергии с энергиями солнечного ветра. Прошу мое высшее Я взять под контроль весь этот процесс. Пусть все происходит в комфортных темпах и объемах. Просто наблюдаем за своими ощущениями. Солнечный ветер, прошу, очисти от всех разрушающих энергий, от всей тяжести, все мое пространство. Для усиления эффекта можно подключить визуализацию или просто смотреть на фото Солнца. Главное, не переусердствуйте. Пусть немного, но эффективно. Все должно быть постепенно. Не забывайте оставлять свои комментарии под роликом. Желаю всем счастья, радости